Я Мельник Андрей, президент Федерации гонбола Украины. Обращаюсь ко всем вам, спортсменам, гонболистам по всему миру. С кем мне приходилось играть, против кого приходилось играть. Я играл в разных странах. Мои друзья, которые рядом со мной находятся на территории Украины, олимпийские чемпионы, олимпийские чемпионки, призеры мира и Европы, которые сражались против вас, Честно на полях мы честно выигрывали. Мы честно играли. На сегодняшний день в нашей стране происходит война. Идет кровопролитие. Я обращаюсь ко всем. Ко всем, кто находится в разных уголках земли. Выходите на улицы. Выходите и покажите миру, что так делать нельзя. Мы выходили и играли честно. И относились друг к другу честно. Сегодня гибнут дети, гибнут люди. Этого не должно быть. 21 век. Мой дед, дважды герой Украины, имел два ордена Красной Звезды, медаль за отвагу, два ордена Красного Знамени. Второй мой дед имел орден Красной Звезды, медаль за отвагу. Третий мой дед дошел до Берлина, и он воевал со всеми вместе. А сегодня так получилось, что братья, которые называют друг друга славянами, убивают друг друга. Так не должно быть. Так не должно быть. Вы знаете, я играл в разных местах, в разных странах. Мне доводилось играть в начале 2000-х. И в Питере. Я играл за Петербургский клуб. Санкт-Петербург. Степан Разин Нева. Кто меня знает, никто не скажет, что я был или трусом, или предателем. И сюда я защищал слабых и помогал. Вы помните это? Никогда не не давал обижать молодых ребят. И мне все равно было, кто у нас был в команде. У нас были разные ребята с разных стран. Мы находили сюда общий язык. Что же происходит сегодня? вчера олимпийской чемпионки Елене Оценко рядом в дом взорвалась бомба. Что вы делаете? Что вы делаете? Выходите, люди, выходите во всем мире и скажите «стоп войне». Это не нужно, это никому не нужно. Я хочу еще раз сказать вам, что к вам обращаются все спортсмены с Украины, Люди, которые играли с вами или против вас, хотят, чтобы вы услышали нас. Не должно быть так. Не должно быть войны. Мы давайте сражаться будем на спортивных аренах, а не вот так подло, бомбами. Так нельзя. Так нельзя. Берегите друг друга. Любите друг друга. Давайте любить друг друга. Что мы делаем? Стоп! Стоп! Я коренной киевлянин. Мои родители с Харьковской области. Папа с Житомирской, мама с Харьковской. Что происходит? Харьков бомбят. Житомир бомбят. Это больно на это смотреть. Нет войне. Нет войне.